Говорит о том, что огненное оружие направлено. So you please, you defend us against this fiery weapon. Защити нас, пожалуйста, от этого огненного оружия. So this is not, that's not pure bhakti. Но это не чистая бхакти. He wasn't saying to Krishna, oh, how may I serve you? Он не сказал Кришне, как я могу служить тебе. He was saying, you please help me. Он просто пришел и сказал, помоги мне. Then later, when Uttara, she saw that this weapon was coming towards her, the brahmastra. А позже, когда Уттара увидела, что это оружие брахмастра направляется на She нее, also came running to Krishna, она тоже обратилась к Кришне, praised him, glorified him, молилась ему, прославляла его. and then said, please protect me from this fiery weapon. И потом сказала, что, пожалуйста, защити меня от этого ядерного оружия. So does that mean that they lost their pure devotion at that point? Значит ли это, что она в этот момент потеряла настроение чистой преданности? Because? Нет, почему? Потому что? На самом деле, у меня нет тенденции к тому, что постоянно просить о чем-то. Просто... У них нет такого постоянного настроения. Only in time of emergency. Только во время каких-то чрезвычайных ситуаций. Then they appeal to Krishna. Они обращаются к Кришне. And when the danger was gone, Но как только уходит опасность, они сразу же возвращаются. then they have no more concerns. У них больше нету таких So потребностей. that is anья абхилашита. И вот это настроение называется анья, абхилашита. If we say that anья абхилашита, there's no other desires, Если мы скажем анья, абхилашита, нет других желаний, then we would have to say that Arjuna and Uttara were not pure devotees. тогда этими словами мы скажем, что Арджуна и Уттара, они не были чистыми. Because sometimes they had some other desire. Потому что иногда у них бывают какие-то другие желания. But if we say anья абхилашита, Но если мы говорим анья, абхилашита, in general, their bhakti is not covered. в обычном смысле, что их бхакти ничем не покрыто. But sometimes they appeal to the Lord. Но иногда они обращаются к Господу. Then no harm, no problem. Тогда об этом нет ничего плохого. Ghyana karmadi navritam. So then, it shouldn't be covered. Bhakti shouldn't be covered by gyan or by karma. Бхакти не должно быть покрыто ни гьяной, ни кармой. It doesn't mean to say that we can't have any gyan and we can't have any karma. В этом нет понятия того, что у нас не должно быть никакой гьяны, никакой кармы. We can't live without knowledge, gyan. Мы не можем жить без знания, без And we гьяны. can't live without karma, И также мы activities. не можем без деятельности, без кармы жить. Breathing is also karma. Дыхание это тоже карма. Knowledge of how to make chapatis is also gyan. Знание, как приготовить себе чапати, это тоже гьяна. So that Srila Vishwanath Chakravati Thakur explains there's three different kinds of gyan. И Вишванатха Чакраварти Тхакур объясняет, что есть три различных вида гьяны, знания. Tat-padartha gyan. That means knowing who is Krishna. Знание о том, кто Кришна. He's the supreme personality of Godhead. He's the origin of everything. Он верховная личность Бога и источник всего. He has all transcendental activities, Вся его all деятельность transcendental трансцендентна. qualities. И у него все трансцендентные качества. And then tvang-padartha gyan. Understanding who am I, the soul, and what is my relationship with Krishna. Понимание того, что я душа и каковы мои отношения с Кришной. These are essential. Это очень важно. We can't live without these. We can't perform bhakti without Мы не these. можем жить без этого, не можем совершать бхакти без этого. And the third kind of knowledge, Jiv Brahma Aiki Gyan, it's the impersonal knowledge that the individual living soul and Brahman, they're one. Это персональное знание о том, что Браман и индивидуальная душа не едины. This kind of knowledge we don't need. Но мы не нуждаемся в таком It's знании. true, Satchitananda, Ishvara Parama Krishna Satchitananda Vigraha. Yes, Krishna В Satchitananda. какой-то степени да, потому что Кришна Сачитананда. And Mamaivangsa Jiva Bhuta. That we are parts and parcels of Krishna. А мы часть и частичка Кришны. It's true. Это But we're правда. not one with Krishna. Но мы не едины с Кришной. We're one in quality, but not in quantity. У нас похожие качества, но не количество. We have the same qualities, but not the same quantity. У нас качества одинаковые, но количество совершенно разное. So first two kinds of jnana are needed, Итак, первые два вида знаний, которых мы and писали, the third kind of они jnana is not нужны. needed. А третий вот этот вид знания, он не нужен. In fact, not only is it not needed, we must not have it. На самом деле даже факт в том, что не просто не нужно нам надо избегать его. There's another thing here. Есть еще одна вещь. Шрила Гурудев used to say, Шрила Гурудев говорил, your Guru Maharaj came to the West to teach you that Krishna is the supreme personality of Godhead.
Шрила Гурудев приехал на Запад для того, чтобы научить вас, что Кришна является верховной личностью Бога. So this is Tatpadartha Gyan, И это Татпадарта Гьяна. knowledge of Krishna, who he is. Это знание Кришны, кем он является. So then Gurudev said, but I've come to teach you to forget that Krishna is the А supreme я personality. приехал вам для того, чтобы вы забыли о том, что Кришна является верховной личностью. What does that mean? Что в этом значит? He want like not. На русском. Он не хотел айшвари, он хотел раскрыть более сокровенные отношения с Кришной. Потому что если мы знаем, что он верховная личность Бога, тогда невозможны очень близкие отношения. So how is it possible to forget that Krishna is the supreme Lord? И как возможно забыть о том, что Кришна является верховной личностью Бога, если привлечь его качествами? In Vrindavan. Да, Some devotees in Gurudev's Sangha, некоторые преданные в санге Гурудева, they say, oh, we only love Krishna, we only love Radha, we don't love Krishna. они говорят, что мы любим только Радху, мы не любим Кришну. Krishna is just a black sheep, we don't care for him. Кришна он просто черный вор, мы вообще нет до него дела. How can you serve Shrimati Radhika if you don't love Krishna? Ну как же можно служить Шримати Радхарани, если мы не любим Кришну? It's nonsense, this is nonsense. Это тоже. So, Глупость. but when we hear about the pastimes of Radha and Krishna from Gurudev, Когда мы слушаем о играх Рады и Кришны от Гурудева, gradually that will be attracted by that mood. постепенно мы будем привлечены таким Gurudev's настроением. mood will come to us, Настроение Гурудева войдет в наше and сердце. we'll lose that mood of awe and reverence to Krishna. И мы потеряем свои вот эти настроения по отношению к Кришне неправильно. It's not that we'll love him less, Это не значит, что мы его будем любить меньше. we'll love him more, Мы еще больше полюбим его. but it'll be a different kind of love, Но это будет совсем другая very любовь. familiar love. Очень близкая любовь. And Krishna will also be very, very happy. Кришна будет очень рад этому. Like Srila Rupa Goswami at the end of his prayer. Как Шрила Рупа Госвами в конце своей молитвы, I just forgot the name of the prayer. So я забыл название. at the end he says, when Krishna will come begging me, Когда же Кришна будет нуждаться во мне, звать меня, please, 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 I just want to meet with Shrimati Radharani. пожалуйста, пожалуйста, я просто хочу видеться с Шримати And I'll Радхарани. take Krishna by the hand. А я возьму Кришну за руку. This means Rupa Goswami in his eternal form as Sri Rupa Manjari. Это значит, что Рупа Госвами в своей вечной форме, как Рупа Манджари. I'll take Krishna by the hand and I'll lead him to you, to Shrimati Radharani. Я возьму Кришну за руку и приведу его к тебе, Шримати Радхарани. Chatupushpanjali. So he says, when will this happen? Он говорит, когда же это произойдет? So how close relationship Насколько близкие взаимоотношения? if Shrimati Radhika's close friends like Rupa Manjari, Rati Manjari, Если Шримати Радхика, ее очень близкая подруга, такая как Krishna's Рупа coming and Манджари, flattering them. Oh, you're so advanced, you're such a wonderful person. Кришна приходит и начинает прославлять. Их такая возвышенная Please, личность. please, please help me. Пожалуйста, пожалуйста, помоги мне. So if we compare that relationship with Krishna И вот такие отношения с Кришной, to the relationship in Vaikuntha, for example. и сравнить эти отношения Oh, с Krishna is жителями the Supreme Златого. Personality, Godhead, watch out. О, Кришна, ты верховная личность Бога. Надо быть осторожным. Будьте. So which is closer, which does Krishna like more? Кто из них больше любит Кришну? Then, okay, we'll just finish this part. Мы сейчас закончим эту часть. 3 different kinds of bhakti. 3 различных вида бхакти. Aropsiddha bhakti, Sangasiddha bhakti, Svarupsiddha bhakti. Aropsiddha bhakti means Рупсидда бхакти значит, we're doing something, we're offering something to Krishna. мы что-то делаем и предлагаем для Кришны, So we call it bhakti, и называем это but бхакти. it's not actually pure bhakti. Но это еще не чистая бхакти. For example, Например, somebody comes to the temple кто-то приходит в храм and he makes a donation to Krishna. и дает пожертвования для Кришны. I am giving you 1,000 hrivan. Я даю 1000 гривен. So please, I want a profit of 10,000 hrivan. Я хочу получить прибыль в 10 000 гривен. So this is going on. Это происходит. Like there's a process called tithing. И этот процесс называется Tithing. тайвинг. It means giving a tenth. Это значит, что получить So in прибыль от этого. Still in England, you can see tithe barn
it's a place where people would donate to the church. Еще до сих пор в Англии сохранилась эта традиция, когда там люди они жертвуют для церкви. And there's still very old buildings, like И до сих пор это 600-700 years old probably. Здание, которому уже 600-700 лет. Where they used to keep the goods that people gave to the church. И там они как бы хранят вот эти дары, которые люди подарили для церкви. So nowadays, А в наши дни people practice tithing. люди They just give to anybody, they just give away. практикуют, они что-то кому-то отдают. Because they know if they give away, they'll get more back. Потому что они знают этот закон, что если я отдаю, я больше получу назад. So this is not pure bhakti. Но это не является чистым This бхакти. is aropsida bhakti. Это называется аропа бхакти. Arop means assigning. It means we're calling something bhakti, but it's not really bhakti. Ароп это значит, что мы что-то называем бхакти, но это бхакти еще не является. Махараша, почему сиддха, совершенная бхакти? Aropsida bhakti. Сиддха значит совершенная. No explanation here. Нет объяснения. So there's aropsida bhakti, sangasida bhakti, and sarupsida bhakti. Then sangasida bhakti. Санга сиддха бхакти. Things that are not really bhakti, but they help bhakti. Вещи, которые не являются еще самой бхакти, но они очень помогают для бхакти. For example, Например, the Navayugendras, they came to see Maharaj Nemi когда 9 йоги пришли встретиться с Махараджем Неми, in Srimad Bhagavatam. это описывается в 11 песне Шримати Бхагавата. When we were in Baja with Srila Gurudев, 2007, Когда мы были в Баджаре с Шрилой Гурудевом в 2007 so he году, was talking about this meeting between the Navayugendras, 9 pure devotees, and Maharaj Nemi. и он сказал, что на самом деле это похоже на встречу 9 чистых преданных и Махараджа Неми. No. He was talking about this, he was explaining this part of Srimad Bhagavatam. Он объяснял эту часть Шримати Бхагаватам. But the whole time he was saying Maharaj Nemi. Но все время он говорил Махарадж Неми. I was there in the audience. Я был там среди аудитории. Whole time he was saying. Все время он говорил. Anyway, so the Navyagendras, one of them, Shri Prabhupada, И один из 9 йогендр, его зовут Прабхупада. he said to Maharaj Nemi, И он говорит Махараджу Неми: we should show compassion to others. мы должны показывать сострадание другим. We should be friendly. Мы должны быть дружелюбны. We should offer respect. Выражать почтение. We should be clean. Мы должны быть We should be чистыми. austere. Должны быть We should be аскетичными, tolerant. терпеливыми, We should be silent. молчаливыми. So is this bhakti? Это бхакти? No, it's not bhakti. Это совершенствование. But it helps bhakti. Это не бхакти, но это помогает бхакти. Without these things, you can't really practice bhakti. И если не слушать, то тяжело практиковать. So therefore it's sanga siddha bhakti. И поэтому это называется санга сиддха бхакти. Sangha means association. А санга значит общение. When they're associated with bhakti, Когда это then they become соприкасается beneficial. с бхакти, оно становится благоприятным, ценным. When they're associated with bhakti, they become beneficial. Как только это что-то связано с бхакти, оно имеет ценность. But if it's not associated with bhakti, then it's not beneficial. Но если что-то не связано с бхакти, тогда оно не имеет особой ценности. Like the other day we met this lady, Как недавно мы встретили женщину, very friendly. она очень дружелюбная She was была. selling like little cakes. Она продавала маленькие пирожные. So friendly. Она была очень дружелюбна. She said, "Oh, I want to give you my cakes. Она говорит: я хочу вам поделиться с вами своим пирожным. Not just one, I want to give you 3. Я даже не одно вам дам, а 3. So I thought, oh, she's so friendly. И я подумал, какая она дружелюбная. But actually she wanted us to pay for these cakes. Но она на самом деле хотела, чтобы мы заплатили за эти. So if somebody's friendly, but they want something back, then this is not bhakti. Если кто-то к нам дружелюбен, но он хочет что-то от нас получить назад, это не называется бхакти. But if someone is very friendly to the devotees, Но если кто-то очень дружелюбен к преданным, with a pure motive, с чистыми мотивами, then that's helpful. это очень помогает. Srila Bhaktivinoda Thakur has explained the process of Sharanagati. Шрила Бхактивинода Тхакур объясняет процесс шаранагати. First of all, we should be humble. Прежде всего нужно быть смиренным. Then we surrender to the Lord. Потом нужно предаться Господу. Accept the Lord as our maintainer.
Принять то, что Господь нас поддерживает. Accept Him that He's protecting us. Принять то, что Господь нас защищает в любых ситуациях. Accept things that are favorable for bhakti. Принимать то, что благоприятно для Reject бхакти. things that are unfavorable for И bhakti. отвергать все, что не благоприятно для бхакти. Is this bhakti? Это 6 принципов бхакти. Sharanagati, is this bhakti? Шаранагати это бхакти. No. No. It's not bhakti. It's the Это doorway to bhakti. не бхакти. Sharanagati is the doorway to bhakti. Это дверь входа в бхакти. So when Krishna says, Sarvadhamam parichija mame kang sharanang braja, you surrender to me. This is not yet pure bhakti. Предайся мне. Это еще не чисто бхакти. Manmana bhava madbhakta madhyaji mang namaskara. This is pure А bhakti. вот предыдущий стих из Бхагавад-гиты это чистая бхакти. So these things, they're sanga siddha bhakti, they're helpful when they're in connection with bhakti. Это санга сиддха бхакти, она помогает теми вещами, которые они имеют. Sanatana Goswami was very humble. Санатана Госвами был очень смиренным. Shri Thakur Haridas was very humble. Харидас Такур тоже был очень And this смиренным. is very helpful for their И bhakti. это очень полезно в бхакти. So, Sanga Siddha Bhakti. И так это санга And называется then санга сиддха бхакти. Sarup Siddha Bhakti. И теперь сварупа сиддха бхакти. That means that the activities of bhakti Это значит, что деятельность в бхакти performed under the direction of the pure devotee. совершаемая под руководством чистого преданного. Otherwise not Sarup Siddha Bhakti. Иначе это не может называться сварупа сиддха бхакти. If we try to perform by our own senses, Yes, by our own strength, Пытаемся собственными силами, своими усилиями достичь чего-то. why is it not Sarup Siddha Bhakti? Почему же тогда Why? это не называется Why is it сварупа? not pure bhakti? Почему нет? Потому что только из сердца чистого преданного приходит шуда саттва. Yeah, we can't actually bhakti, it's already explained, bhakti is an activity of Swarup Shakti. Как уже объяснялось до этого, что бхакти это деятельность сварупа шакти внутренней энергии. And Sarup Siddha Bhakti is performed through Sarup Shakti. И сварупа сиддха бхакти совершается через сварупа сиддхи. Sarup Shakti will not come Сварупа шакти не придет, if we're not surrendered to pure devotees. если мы не предали чистому преданному. No way. Не- Atashi Krishna невозможно. Namadi Nabhavet Grayamindari. We can chant the holy name, but it's not actually the holy name we're chanting. Мы будем повторять святое имя, но на самом деле это не святое имя. Only by the mercy of the pure devotee. Только по милости чистого преданного. Then Sarup Shakti can come. Только тогда сварупа шакти может прийти. So only by the mercy of the pure devotee Только по we can милости perform чистого Sarup Siddha Bhakti. Мы можем совершать сварупа сиддха бхакти. Very short. Anavrita, uncovered. Теперь очень коротко разберем. Анаврита, не покрытая. Why is not saying jnana karmadi shunya, Почему не devoid говорит of jnana karma? гьяна кармани шунья? Because we have to have jnana karma. Потому что у нас есть гьяна и карма. So jnana karma that are favorable to bhakti, that's okay. Если гьяна и карма не благоприятны для бхакти, тогда ничего It's плохого в этом necessary. нет. Даже это необходимо. But if our jnana or our karma covers bhakti, then it's not Но okay. если наша гьяна или карма покрывает бхакти, тогда это не благоприятно. If somebody begins to, like say somebody's distributing books, Можно нам привести пример. Кто-то распространяет книги, and they learn how to distribute books. и он учится тому, как распространять книги. So that's kind of jnana. Это один из видов It's знаний, favorable for bhakti. и который может быть благоприятным для But if бхакти. somebody becomes more and more and more and more absorbed how to make money distributing books, Но если кто-то глубже и глубже погружается, как зарабатывать деньги на распространении how книг, to cheat, how to steal, как обманывать, как воровать, then this is not favorable. это не благоприятно для бхакти. So it's covering. Это покрытие. Hare Krishna. Рибо. Anyabilashita shunyam gana karmadi anavritam anakulyena Krishna anashilana bhakti uttama. Who knows this verse? I think we should learn. Okay. Махарадж думает, что мы должны будем выучить этот стих. 15 minutes break. Yes. Time for a break. 5 minutes. Мне было 5? 5 minutes. Only 5. 16. I think we need more for that. Да. 16.
Почитайте. А мы потанцуем. Да. Ретрит без пения, без танца. Надо Очень, какие-то упражнения делать. Чтобы не зацепиться. Чтобы правильно походить. Свое помощи не надо. Да. Отдельную помощь. Все упирается туда же. На зарядку остановись.